Добрий день! Це програма Максимум. Максимум та скандалів, мінімум здорового глузду. Сьогодні в програмі ви побачите. Такі ж ані зварші. Чудеса возлі корпусу. Самого щедрого корпусу в мірі. Тайни четвертого етажа. Здесь царит тьма. Секрети старіших факультета. 53 ю річниці та кафедру інженерії поверхні з ювілеєм. и многое другое. Что там, Витя, я в кадре или нет? Добрый день. Итак, мы находимся возле дачи Фомичева. Максим, не тут сюжет. Ух, ё... Мы на КПИ и сейчас направляемся к 23-му корпусу, корпусу сварочного факультета. сейчас я нахожусь среди сварщиков, исполняющих какой-то странный ритуал. Давайте побеседуем с ними. Ребята, зачем вы смотрите на солнце? Ловим зайчиков, готовимся к практике. Вот так вот, господа, нам, простым смертным, не понять. А сейчас мы подбираемся к лобному месту сварщиков. Здесь они обращаются за помощью и просят совета у самого Патона. Давайте заглянем, посмотрим, как это происходит на самом деле. О, великий Патон, сдадим ли мы эту сессию? Да! У -у -у -у! <связываю> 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 Хех, повелись. Программа «Максимум». Мы шутим жестко. А сейчас мы наблюдаем уникальную картину. Больного несут в больницу. Ребята, что с ними случилось? Больной. Перепил Рэдбула. Ударился головой о потолок. Уникальнейший случай. А кому вы его несете? Брониславовне. Брониславовне? Нет, нет, нет! Я здоров! Я здоров! Я здоров! Куда? Брониславовна, она будет плакать за тобой. Мы находимся возле 23-го корпуса, самого щедрого корпуса в мире. Водички, пожалуйста. Ммм, какая вкусная водичка. Какой-то у нее странноватый привкус. Говорят, в 23-м корпусе творятся чудеса. Давайте же заглянем за эти двери и посмотрим сами. А сейчас мы находимся возле 23-го корпуса, самого щедрого корпуса в мире. Водички, пожалуйста. Ммм, какая вкусная вода. Правда, привкус немного странноват. В этом корпусе поговаривают, творятся чудеса. Давайте же заглянем за кулисы и убедимся в этом сами. А сейчас мы находимся возле 23-го корпуса. Такое впечатление, что я здесь когда-то раньше уже был. Это самый щедрый корпус в мире. Выпить бы водички этой вкусной, да нету, к сожалению, времени. Нам нужно спешить проникнуть за кулиси этого мира и узнать его тайны. Проследуем дальше. На сварочном факультете ходит легенда о том, когда затухает последняя дуга, из темных закоулков появляется он, сварщик, отшельник. Уборщицы поговаривают, что последний раз его видели поднимающимся на четвертый этаж. Давайте заглянем на чердак и посмотрим, что делается за этой дверью. Если нам повезет, мы даже встретим его главное, тихонько, чтобы не спугнуть его. Смотри, смотри, за колонной вижу. Крупный план бери, крупный Витя. Убегает. На самом деле, не такой уж он и страшный, как казалось. Не настоящий какой-то сварщик. Так, Витя, поснимай тут немножко. Вот, смотри, он оставил свои следы. Может, что-нибудь еще интересное найдем. работа опасная надо попросить чтобы молоко давали за вредность это вообще Фу. смотрите далее тайные архивы сварщиков здесь царит тьма страхи факультета курить есть секреты старейшин факультета сердечные поздравления хочу поздравить Наш любимый сварочний факультет после реклами. Ви досить користуєтесь молотком? Зупиніться! У нас є новий як тімер. Виводить шлаки. Клас! А зараз ми знаходимося возле бібліотеки. здесь хранятся манускрипты, свитки древнейших цивилизаций, а также диплом Бойко. Давайте заглянем за эту дверь и посмотрим. А еще нам удалось взять эксклюзивное интервью у преподавателей сварочного факультета. Смотрим. Здравствуйте, Виктор Вячеславович. Здравствуйте. Мы знаем, что ваша жена – ярая фанатка киевского «Динамо». А любите ли вы футбол? Приходится. Тут не зависит от того, люблю или не люблю. Приходится. Все ли сдают у вас экзамен с первого раза? Нет. А что тогда? Используют смазки. Мы знаем, что вы недавно победили в конкурсе мокрых маек. Что вас на это подтолкнуло? 10 литров. 10? 20. О, господи! А вам понравилось участвовать в конкурсе? Безусловно. Я думаю, что это лучшая награда, когда ты видишь результат, и этот результат позитивный. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Я Чертов Игорь Маркович, доцент кафедры разваливаемого грабництва. Правда, что это вы подготовили Квасницкого к конкурсу? Да. Да. да, да, это правда. Что вы ему сказали после победы в конкурсе? Досить, досить, досягнений. И долго ли вы его упрашивали? Аж с 1963 года. Что вы улыбаетесь? Представьтесь. Ну, Бойко Виталий Петрович, заступник декана, звали на факультету. Мы знаем, что у вас на даче трудятся студенты. За какие грехи? Распиття пива на поляне, распиття пива под гуртожитком, в гуртожитку, ну и больше мясных напоев, но это в меньшей мере. Сколько их у вас там трудится? 386 студентов. Как они вас величают? Наш улюбленный. Виктор Николаевич, пару слов. Говорить куда? Под какую музыку вы больше всего любите засыпать? Ну, это сложные. Ма, мабуть, готичный рок. Господи. Какая у вас температура тела во время сессии? 13,6. Хладнокровный. Ну. Вы широко известны на курортах Албании. А здесь? Тут мало мне кто знаем, бабушка. Валерий Андреевич Пахаренко. Принимаете ли вы критику в свой адрес? Недели не принимаю. Как вы относитесь к нудистам на гидропарке? А, все он там. а к нашим студенткам? Ваши девчата, нам Ваши? не потребите. А к сотрудницам факультета? Гарни девчата. Господи, началось. Представьтесь, пожалуйста. Фомичев Сергей Константинович, декан сварочного факультета КПИ. Исходу загадка от Квасницкого. Зимой и летом одним цветом. Бразильцы? Нет. Елка? Э -э Нет. Это, это вы. Точка. Наш визит совпал с празднованием Дня факультета и 20-летия кафедры ЗП. Поздравляем! Пускай там все молчат! Ну, представьте меня высоким блондином, хотя на самом деле это не так. Меня зовут Сливинский Алексей Анатольевич. Так, Леша, давай запишем поздравления, потом будешь в телезвезду играть. Дайте ему бумажку. Языком Виктор Федорович? Давай без шуток. Витаемо. Леша, давай по тексту. Ну то написали би отакі здорові букви, як там... Дубль три іди, та хлопушка. 63-ю річницею. От зачем ти глаза убрал? Вітаємо наш улюблений зварювальний факультет. Гдє про кафедру ЗП? Та кафедру інженерії поверхні з ювілеєм з двадцятиліттям. З праздником сварка. З днем рождення, любимый факультет. Вітаю наш улюблений факультет зі святом. З днем народження ЗФ. Вітаємо наш улюблений зварювальний факультет. З Днем народження. Та кафедри інженерії і поверхні. Ювілеєм з, з 20-ліття. Зі свята. З Днем факультету. Це була програма Максимум. Сьогодні ми завітали на зварювальний факультет. Відкрили багато таємниць та дізналися нових цікавих історій. Куріть, єсть! Ти чо, не Ага. Я вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать. А я не готова. Юля, соберись. А я не, готова. не готова, не катит. Не а готовы преподы у нас. Мы все готовы уже. Мы все готовы. Ну, я так подозреваю, что студенты вынуждены любить мои предметы. Чем ты там занимался? Готовился к интервью. К какому интервью? Покажи руки. Не можу в цей день не нагадати виршек «Доцент, не уступай враж. студента держи за друга, за друга. помни, доцентский стаж – это его заслуга». А теперь сделаем просто лицо. Да, кстати, кстати, говорят, кафедра была создана 1 апреля, как видите. Читаем с бумажечки. Э, Витаем наш любимый зваривальный факультет с Что касается двоих, то я стараюсь их не ставить студенты приходят пересдавать. Так, ну, ребят, все нормально. Давайте последний разочек и по домам. Ребята реально задолбались. Программа «Максимум». Мы снимаем сотого дубля. С днем народжения сваривальный факультет.